Всем доброе утро, друзья. Сегодня у нас воскресенье, 8 августа. Еще не так давно ночью шел дождь. Вечерний дождик я вам показывал. Именно на этом месте мы стояли с вами, наблюдали молнии красивые. Вот теперь с утра все хорошо. И в принципе воспоминаний о дожде практически не осталось. Вот так, слегка мокрая брусчатка и дорога. Солнышко опять пригревает. Небо, как вы видите, чистое, голубое. Так что я думаю, что все будет хорошо. Конечно же, мы посмотрим, что будет на море, что там творится, если шторм или нет. А поэтому отправляемся. Сегодня у нас подсолнух. Так давно я не видел его так в природе. Обычно это было на даче. Видите, в диковинку подсолнухи у нас. Как слоны. Пальмы. А я отправляюсь на улицу Павлова и по ней прогуляюсь к морю. Наверное, включимся уже там позже, на Павлова. Так, улица Павлова тоже просыпается. Многие уже идут на море, кто-то идет по работе, точнее свои киоски, кто куда, короче. Люди передвигаются по улице, скажем так, куда они идут, я точно не знаю. Достоверно не скажу, как видите, вон открываются киосочки. По всей улице вкусно пахнет сдобой. Это там в начале Павлова пекут пирожки в столовой. И тут всегда так приятно гулять. Ну, еще бы кофе сразу наливалось само. Так вообще было бы здорово. Вот мужчина явно идет на море. В надежде как минимум позагорать. Позагорать удастся точно. Погодка позволяет. Температура воздуха явно в рамках так 20 с копейками. Ну там 25, наверное, я не знаю. Не замерял, точно не скажу. Но передвигаться комфортно. Не жарко. Идешь себе и спокойно дышишь, не задыхаешься в этой жаре. Горы мусора, да, не смотрите на них, их сейчас скоро вывезут. Приедет какой-нибудь грузовичок, а может быть даже уже проехал туда к морю. И постепенно будет продвигаться. А вот метан. Да, он, конечно, перекрывает сразу всю улицу, когда останавливается. Но тут выбор невелик. Хотя, вы знаете, меня терзают смутные сомнения. Вот он проехал. Но, скажу вам так, что каждая машина забирает то ли свой мусор отдельный, видите. Они не забирают вот эти синие мешки, забирают все остальное. Ну ладно. Так, продолжаем нашу прогулочку. Пообщался с местными жителями. Иду дальше. Да, поступила до меня информация, что море штормит. Поэтому надо будет все это зафиксировать и передать вам. Ну, мало ли кто в Лазырской посмотрит блог с утреца и думает, так, надо мотануть в Сочи. Или на экскурсию какую-нибудь. Ну, на экскурсию на водопады, наверное, сегодня бы я не торопился, так как дождик только прошел. Я бы отложил бы это мероприятие хотя бы на завтра-послезавтра. Чтобы там все высохло, было более-менее сухо, но воды еще было много. Я обязательно прогуляюсь. Я еще не знаю куда, может быть Берендеево царство, может быть действительно в Крабовое ущелье сходить. Может посетить Деда Мамеда, не доезжая до Мамедового ущелья чуть-чуть. Так что пишите в комментариях, какой объект вам наиболее интересен.
Можно провести голосование, кстати, да. Да, слышу шум моря. Видимо, там слегка все-таки штормит. Но солнышко припекает. Так, Винокур было. Сочи парк было. Пономаренко вот будут. И все, как бы ничего больше не будет. А кроме братьев Пономаренко и же... Ой, что там? И Золушки. Кафешки все открываются. Фавориты, прибои. Все работает. Ремонт очков. Девушки уже с утреца покупают. О, называет нас Рында. Но нам сейчас интереснее всего, что ж творится на море. А море поделилось, отсюда видно, на два цвета. Там вдали темно-синее, а поближе никакое не темно-синее. Штормик есть, но он такой малозначительный, я бы сказал. Легкие волны. Как видите, барышни заходят в воду и наслаждаются морем. Купаться можно, но водичка слегка изменилась. О, вот там вот дядьку-то сбило с ног даже, прям сразу так. Он так отважно решил пойти прямиком, а чуть плавки не потерял. Всем доброе утро, всем привет из Ладожского, пожалуйста. Море, в принципе, вас зовет. Купаться можно, загорать, тем более. Все классненько. Доброе утро. С улицы Павлова и с моря прям непосредственно. Можно полетать, но, наверное, сейчас совсем не те волны для полетов. Волны были вечером, видите, добивали вот аж сюда. Видите, сколько всяких крышечек, резиночек и водорослей вынесло. Всем доброе утро, всем пока.